Товарищи, господа, такой классный прибор вот тут появился. Клевый контрольник. Значит, смотрите, у него есть 4 входа. Там, допустим, сведение, мастер, здесь патефон, еще какой-нибудь хрен, там, приемник из розетки. Что хотите, сюда можно втыкать. А вот это самое крутое, то, что можно на 4 выхода сделать любые мониторы там. То есть хотите эти. Вот. Соответственно, левый отдельно, правый отдельно. Стерео, меняем местами каналы, противофаза, барабаны почти исчезли. В моно, если воткнуть противофазу, слышите, какая хрень звучит. Стерео, соответственно, это можно уровень настроить любой. Иди ко мне, малыш. Эй, слушай, подожди, а! Пойдем со мной. Да, дайте мне поиграться, так? Все, я